Моя единственная девушка. Моя самая тихая и самая яркая боль. Знаешь, сегодня утром случилось нечто странное и важное. Однажды, и это было именно сегодня, из-за сильного ветра у меня распахнулось окно и разбило хрустальную вазу, стоящую на подоконнике. Я даже не сразу понял, что произошло. Просто в комнату ворвался ветер, такой же метущийся, каким я чувствую себя в последние дни, и я прокинул ее. Она упала, раскололась и рассыпалась на сотни сверкающих осколков. И я застыл. Солнечные яркие лучи падали и переливались на краях разбитого стекла, причем совершенно разными переливами. Нежно-золотыми, синими, розоватыми, как будто внутри каждого обломка спал свой маленький закат. Когда я увидел это зрелище, то никак не мог ожидать того, что осколки от вазы могут быть такими красивыми. Разбитая хрустальная ваза засияла ярче и искристее, чем если тогда, когда она просто стояла на подоконнике. Целая, невредимая, просто красивая вещь среди других вещей. В ее разрушении вдруг открылась такая глубина света, которую я никогда не замечал раньше. И в этот момент я вспомнил сотни комментариев под моими письмами о том, что мое разбитое любовью сердце стало способным так ярко сиять, утешая и вдохновляя души тех, кто взглянул на мой почерк. Я всегда думал, что быть разбитым — это слабость. А оказалось, что разбитая жизнь может быть красивой. Более того, она может стать такой прозрачной, как этот хрусталь, и пропускать через себя столько света, сколько целое сердце никогда бы не вместило. Если у тебя были какие-то свои разбитые о суровую реальность мечты, несбывшиеся желания, то я прошу тебя, не спеши отчаиваться. Я говорю это не для того, чтобы утешить тебя пустыми словами. Я говорю это потому, что сам вижу это каждый день, когда думаю о тебе. Твоя разбитая мечта в сиянии любви может стать ослепительно целостной и дивной. Потому что любовь не склеивает осколки обратно, она превращает их в мозаику, которой никогда не было раньше. И я хочу быть тем, кто будет собирать эту мозаику вместе с тобою. Бережно, по одному сверкающему кусочку. Я возлюбил тебя вопреки всем неудачам тебя найти. Я искал тебя в чужих улыбках, в случайных взглядах в ритме дождя, в книгах и в городах, где меня не ждали. Но ты всегда оказывалась чуть дальше, чем я мог дотянуться. Я возлюбил тебя, принеся тебе на чаше сотни исписанных страниц, так и не подобрав нужного ключика от замка твоего сердца. Эти страницы, они не о моей боли, они о моей надежде. Каждая буква в них — это прикосновение, которое я так хочу подарить тебе. Каждая строка — это вздох, задержанный в ожидании твоего ответа. Я возлюбил тебя, лишь представляя нашу близость. Еще не зная, как пахнут твои волосы, еще не слыша твоего голоса в тишине, я уже знаю, что ты единственная.
И в глазах мира я являюсь одним из самых больших неудачников, которому не повезло так вот неудачно влюбиться. Мир смотрит на меня и видит парня, который пишет письма в пустоту, который любит тень, которая даже не знает о его существовании. Но разве любовь измеряется удачей? Разве она нуждается в том, чтобы быть понятной многими людьми? Но если хоть один человек назвал мои письма трогательными в своей разбитости и согревающими души таких же, как и я, людей, я тогда склонен верить, что все это было не напрасно. Если мои слова смогли согреть чье-то одиночество, даже не достигнув тебя, значит, ты уже живешь во мне настолько сильно, что я могу передать твое тепло другим. В этом смысле фраза «красота спасет мир» раскрывается совершенно иначе. Потому что красота — это не гладкость и не цельность. Красота — это когда разбитое сердце продолжает сиять. Когда разбитая ваза становится источником радуги. Когда разбитая жизнь, принятая с любовью, превращается в свет. Так и моя любовь к тебе про то, чтобы стать тем самым солнечным лучом, который упадет на твои осколки и покажет тебе, как ты прекрасна. Даже если ты считаешь себя разбитой. Даже если ты устала от несбывшегося, я вижу, как ты сияешь. Я вижу каждую грань твоей души, и для меня нет ничего дороже этого света. Я не знаю, когда или случится ли ты прочтешь эти строки, но я пишу их как обетование, как самую нежную молитву, как тихое, теплое дыхание, которое я хочу подарить тебе навсегда. Ты моя единственная, моя девушка, моя алая искра в осколках, моя целостность, которую я нашел в собственном разрушении. Твой навсегда. Тот, кто любит тебя каждой трещинкой своего сердца. Если ты разбивалась когда-то, если мечта не дошла до весны, если устала считать свои раны и прятать от мира осколки мечты, дай мне увидеть их утром на солнце, дай мне собрать их с тобой не спеша. Я не исправлю тебя и не склею, я просто покажу, как прекрасна душа. И каждый осколок займет свое место, и каждая трещина станет лучом. И то, что казалось однажды разбитым, в любви станет новым, прекрасным, целым. Я люблю тебя каждой трещинкой сердца, каждой минутой, что прожил любя. Ты моя алая искра в осколках, ты тот рассвет, что я вижу сквозь себя. Пускай этот мир называет безумием любовь, что не просит награды взамен. Я стану для тебя солнечным лучиком, если однажды ты впустишь